В эфире новости, подготовленные службой информации телеканала ТУА-24, в студии Чинчик Кашпукол. Здравствуйте. Сегодня вы увидите. В Туве отметят 80-летие со дня образования отдела социального обеспечения Тувинского областного исполкома. Торжественное построение в честь празднования Дня образования вневедомственной охраны. В республике стартовали мероприятия, посвященные Дню народного единства. В Тувинском государственном театре кукол состоялся 5-й республиканский фестиваль-конкурс детского театрального творчества. А теперь об этом и не только, а более подробно. В этом году исполняется 80 лет с момента создания отдела социального обеспечения Тувинского областного исполкома, который был образован в 1944 году. За эти годы отдел прошел долгий путь, меняя и адаптируя свою работу в соответствии с изменяющимися нуждами населения. Как сегодня называется отдел, смотрите далее. 80 лет назад был создан Тувинский областной исполком соцзащиты, в который входили все социальные службы республики. С годами число служб в Туве росло. Министр труда и социальной политики Эдуард Сандан отметил, что за 80 лет система претерпела существенные изменения. Мы знаем, что за все это время министерство трансформировалось в различные ведомства. Например, начиналось как Министерство социального обслуживания, далее создавались в 1991 году в связи с принятием закона о занятости населения республики, также был создан департамент занятости населения. Так вот, этот департамент в различное время был и в составе министерства, и отдельной структуры, и в составе объединенных 3 министерств, и на текущий момент он является одной из основной части нашего министерства. В Туве на сегодняшний день один из соцслужб, Республиканский центр социального обслуживания населения «Поддержка», имеет 6 отделений. Это организационно-методическое отделение с отделом развития инновационных технологий, отделение социального обслуживания пожилых граждан инвалидов на дому, отделение социальной помощи лицам без определенного места жительства с приютом «Поддержка», отделение социальной реабилитации инвалидов социальной помощи пожилым гражданам, отделение срочного социального обслуживания населения и отделение долговременного ухода. Вот новое отделение, которое с прошлого года у нас действует. Кроме того, в структуре социальной защиты населения региона имеется 9 служб: социальное такси, мобильная бригада, передвижной консультационный пункт и многое другое. Ресцентр «Поддержка» был образован в 2003 году, который изначально был предусмотрен только для помощи лицам без определенного места жительства. Но постепенно он стал комплексным центром, которым охвачены все виды социального обслуживания. Когда создавался комплексный центр, у нас в республике числилось более 2000 граждан без определенного места жительства. В результате работы сейчас количество намного изменится на лучшую сторону. Кроме этого, у нас есть отделение с социальным обслуживанием пожилых граждан инвалидов, которые обслуживаем на дому, где мы обслуживаем 156 пожилых граждан-инвалидов, родственники, которые тем или иным причинам не могут им оказать помощь, поддержку. Социальная служба связана с ответственностью за жизни других людей. Это не просто работа, это призвание. И случайных людей здесь нет. Данную профессию выбирают из-за стремления помогать людям. Поэтому такая работа требует особых качеств: отзывчивости, доброты, терпения и участия в человеческих судьбах. Инна Клоян, Владимир Сюртук, Ангар Кужугет, телеканал ТУА-24. Госдума обсудит новые индивидуальные программы социально-экономического развития 10 регионов до 2030 года. В списке и Республика Тыва. Для создания условий опережающего социально-экономического роста этим регионам будет предоставлена федеральная поддержка. Перечень проектов, которые вошли в новые программы, формировался с учетом предложений самих регионов. Во время финального обсуждения их защищали лично главы субъектов. Продлить индивидуальные программы на 2025-2030 годы правительству поручил президент.
В послании Федеральному собранию он отметил, что в результате субъекты должны стать экономически более самодостаточными. Регионы отбирались на основании рейтинга средних значений 6 основных социально-экономических показателей за последние 3 года. Состав мероприятий для включения в программы субъекты предлагали самостоятельно. Акцент делался на проекты, которые позволят наращивать собственные доходы благодаря налоговым поступлениям, а в конечном итоге сформировать прочную основу и ресурсы для дальнейшего развития. При этом в перечень вошли проекты и по другим важным для регионов и его жителей направлениям. Например, Республика Тыва заявила подготовку градостроительной документации и проектирование инженерной и социальной инфраструктуры для жилищного строительства и сельских агломераций. В целом, благодаря запуску новых программ развития в регионах-участниках проекта планируется создать более 18 тысяч рабочих мест, а объем налогов должен достичь 35 миллиардов рублей. Также в ходе реализации заявленных мероприятий планируется привлечь 324 миллиарда рублей внебюджетных инвестиций. Ежедневно наряды групп задержания сотрудников Росгвардии заступают на службу. Они точно знают, как оказаться в нужном месте в нужное время. Быстрое реагирование и грамотные действия бойцов вневедомственной охраны помогают предотвратить правонарушение или же задержать преступника. О том, какое торжественное мероприятие состоялось сегодня в честь празднования Дня образования вневедомственной охраны, расскажет наш корреспондент Айсу Мангуш. Сегодня сотрудники вневедомственной охраны войск подразделения Национальной гвардии отмечают профессиональный праздник. В честь этого в торжественной обстановке им вручают ключи от новых автомобилей. Более 70 лет назад при Министерстве госбезопасности Тувинской автономной области была создана вневедомственная сторожевая охрана, которая занималась организацией защиты хозяйственных объектов министерств и ведомств СССР. Так было заложено начало сегодняшнего подразделения, которое теперь входит в состав Росгвардии. Сегодня празднуют 72-ю годовщину образования подразделений вневедомственной охраны Российской Федерации. В составе территориального управления Росгвардии по Республике Тыва существует вневедомственная охрана с 2016 года, со дня образования самой службы войск Национальной гвардии. Но до этого уже она праздновала, то есть были в составе Министерства внутренних дел. Ну и, соответственно, 72-я годовщина празднуется именно сегодня, 29 октября. На протяжении многих десятилетий слаженная работа одной из наиболее многочисленных и технически оснащенных структур Росгвардии позволяет на высоком профессиональном уровне обеспечивать надежную защиту и безопасность объектов от преступных посягательств и террористических угроз, решать важнейшие задачи по предупреждению и пресечению правонарушений на улицах городов и других населенных пунктов. На торжественном построении в честь профессионального праздника у площади Победы сотрудники вневедомственной охраны получили ключи от 8 новых служебных автомобилей марки «Лада Гранта». Автопарк пополнился и в районных отделениях Улухемского, Пихемского, Барунхимчикского филиала вневедомственной охраны. Также работаю водителем с 2019 года, с января. Вот уже получается 6-й год сейчас пойдет. Наша служба идет сутки, зимой, летом, в любую непогоду. Они очень будут нам, так сказать, товарищами по службе, эти машины. И, так сказать, в общем, новая машина есть новая машина. Кроме того, на торжественном собрании были объявлены благодарности и поощрения сотрудникам, которые проявили себя и показали хорошие результаты в службе. Ежедневно заступая на посты и маршруты патрулирования, личный состав подразделений вневедомственной охраны демонстрирует исключительную решительность, профессионализм, а также готовность незамедлительно прийти на помощь оказавшимся в беде людям, нередко рискуя собственной жизнью. Айсу Мангуш, Буян Мангуш, Азамат Очур, телеканал Тува-24.
На прошлой неделе в Московском доме национальностей при поддержке заместителя председателя правительства Республики Тыва, полномочного представителя Республики Тыва в городе Москве Чечена Чаксума прошла встреча амбассадора арт-кластера Таврида Натальи Донгур с молодежью Московского тувинского землячества. Наталья Донгур – официальный амбассадор арт-кластера Таврида в Республике Тыва, лидер клуба молодых предпринимателей «Росмолодежь.бизнес», а также основатель бренда стилизованной тувинской одежды. Амбассадор рассказал о проекте Таврида и Академии Меганом, подчеркнув важность образовательных заездов, которые открывают двери для творческих людей и помогают развивать их потенциал. Участники встречи узнали о грантах, доступных для молодых специалистов, а также о других форумах и возможностях от Росмолодежи. Помимо этого, Наталья поделилась историей создания собственного бренда тувинской стилизованной одежды, дала советы начинающим предпринимателям и рассказала, какую поддержку от государства может получить молодой специалист. Участники встречи получили ответы на интересующие их вопросы. Самым активным Наталья подарила атрибутику форумов Росмолодежи. В арт-центре на Исылал состоялся республиканский фестиваль национальных культур «Дружба», участниками которого стали учащиеся общеобразовательных учреждений Тувы. Коллективы школ соревновались в знании культур народов мира, умении петь, танцевать, играть драматические роли, импровизировать, а также передавать дух единства, сплачивающий все народы мира. Все подробности далее в материале Айрысат. Звуки народной музыки, аромат национальных блюд, а также яркие краски традиционных костюмов. В преддверии Дня народного единства в арт-центре на Исылал проходит республиканский фестиваль национальных культур «Дружба». Сегодня у нас участвует 8 команд. В целом на региональном этапе у нас принимают участие 15 кажунов. То есть у нас было разделение на две зоны. 25 октября проходил региональный этап в Чадане, то есть западная зона. И сегодня у нас южная и центральная зона участвуют в городе Кызыле. Всего у нас количество участников превышает 1500 человек. В Туве на сегодняшний день проживают более 70 представителей разных национальностей и этносов. Причем представители каждого имеют свою уникальность, самобытность и традиции, которые необходимо сохранить. Одна из команд фестиваля погрузилась в культуру Республики Узбекистан. Мы представляем Теслемский кажун, приехали из села Агерик и представляем узбекский народ. Национальное блюдо узбекского народа – это всегда является плов. Мы будем делать визитку, в которой будем представлять разные достопримечательности Узбекистана. У узбекистанов очень развита торговля. В Ташкенте имеются также очень большие базары, очень известные базары. Когда мы знакомились с культурой узбекского народа, мы познакомились с тем, что узбекский народ очень сам по себе спокойный и умеренный. На республиканском фестивале национальных культур «Дружба» команда из Улугхемского района показала Республику Башкортостан во всей ее многогранности и богатстве традиций. Каждый элемент представления отражал душу этого уникального края, от ярких костюмов до завораживающих танцев. Одним из главных акцентов программы стали народные песни. Приехали сюда, чтобы показать спектакль о башкирском мальчике и тувинской девочке. В этом спектакле башкирский мальчик показывает обычаи и так далее башкирского народа, тувинской девочке. Танцы там, все такое. И тувинской девочке так интересно, когда гости приезжают к кому-то, на башкирский стол ложатся только самое вкусное и лучшее блюдо для гостей. Например, чак-чак, бичбармак, чебек и так далее. Готовились мы где-то 2 или 1 неделю. Фестиваль «Дружба» напомнил всем участникам о важности единства и взаимопонимания среди различных народов. Арлана Байдуа, Айрасат, Начиноржак, Ангыр Кужугет, телеканал Тува-24. В 2024 году отмечается 20-летие со дня подписания президентом Российской Федерации Владимиром Путиным федерального закона, в котором официально закреплен статус Дня народного единства как государственного праздника. День народного единства напоминает нам о том, что все мы – одна большая дружная семья, которая должна жить в мире и согласии.
Минпросвещение России включило мероприятие, посвященное Дню народного единства, в календарь образовательных событий. Накануне в гимназии номер 9 города Кызыла состоялось большое праздничное мероприятие. Все подробности далее. Учащиеся столичной школы номер 1 сегодня перевоплотились в настоящих казаков. Ребята выступили с песнями и танцами донского народа. Через культуру других наций учащиеся получают возможность познакомиться с историей Родины, а также сплотиться в единую команду. Подготовка к конкурсу у ребят заняла около месяца. И все ради одной из важных дат России – Дня народного единства. День народного единства – это праздник, который сплочает все огромное количество народностей в нашей России. Цель и задача – показать остальным ребятам народности России и показать их обычаи. Повышение культуры межнациональных и межэтнических отношений у подрастающего поколения – вот ключевая цель проведения ежегодного конкурса литературно-музыкальных композиций на Ирал среди общеобразовательных учреждений Кызыла. В этом году у нас принимает участие 12 коллективов и общий охват свыше 500 детей. Россия – это большая территория, на которой живет много людей разных национальностей, культур и характеров. День народного единства – праздник, который сближает народы, праздник, в который мы отдаем дань истинным традициям патриотизма, веры в Отечество, а также единства всего российского народа. Чинчик Кашпуков, Владимир Сюртук, Мирана Иргит, телеканал Тува-24. Сегодня в Тувинском государственном театре кукол состоялся 5-й республиканский фестиваль-конкурс детского театрального творчества «Театр – это мы». Фестиваль объединил юных талантов из самых разных уголков республики. В празднике искусства приняли участие 6 команд. О том, какие спектакли были отыграны на сцене, расскажет наш корреспондент. Конкурсный фестиваль «Театр – это мы» считается открытым! На сцене Тувинского государственного театра кукол лучшие из лучших, все команды победители зональных этапов. В этом году фестиваль детского театрального творчества «Театр – это мы» проводит в юбилейный 5-й раз. Здесь принимают участие школьники. Это победители 6 зональных этапов. Будут принимать 6 команд. Также здесь принимают участие дети, которые занимаются в школьных театрах. Постановки идут в течение 20 минут. Будут оценивать такие качества, как артистизм, качество постановки, сюжет, речевая этика театра и, конечно же, декорации. Основная цель фестиваля – это раскрыть творческий потенциал детей, помочь им найти свой уникальный стиль, а также позволить выразить свои чувства через искусство. Команды представили на суд жюри свои работы, в которых очарование детской фантазии переплетается с глубокими смыслами. Нынче мероприятие посвящено Году семьи в России. Кукольный театр Центра дополнительного образования детей Эврика Кызыльского района представил спектакль «Зайка-зазнайка». Роль волка сыграл Дидымол Даржай. Мы очень довольны своим результатом, потому что я думаю, что мы очень хорошо сыграли спектакль. Спектакль о дружбе, можно сказать. Мы готовились достаточно много. Мы хотим победить в этом году. Я хочу сыграть главную роль в боевике каком-то. Каждое выступление стало настоящим праздником, полным эмоций и творческой энергии. Ребята показали не только навыки актерского мастерства, но и хореографии. Школьный театр «Артхаус», коллектив «Спутник» образцового коллектива художественного творчества Эдельвейс Чедыхольского района подготовил детский спектакль «Приключения пингвиненка Лоло». Мы будем показывать семью пингвинов и пингвиненка. Пингвины во время часа убегают. Мы с командой очень долго готовились и репетировали. Мы занимаемся с 1 класса. Мы подготавливались очень долго. Я хожу в театралку с 6 лет. В будущем я хочу стать актером.
Сегодня каждая команда вложила в свое выступление душу, что сделает этот фестиваль не только состязанием, но и площадкой для обмена опытом. Юные артисты раскрывали свои таланты под яркими огнями сцены, а каждый спектакль стал путешествием в различные жанры и стили. Добавим, что лауреаты фестиваля будут награждены денежными призами, а лучшая команда получит путевку в ВДЦ «Океан». Айра Сачи, Хандонгак и Азамат Ачур, телеканал Тува-24. Министр здравоохранения Тувы Анатолий Югай рассказал о ключевых проектах на 2025 год, включенных в программу модернизации первичного звена здравоохранения национального проекта здравоохранения. Планируется строительство 12 объектов, в том числе ФАПов в селах Аксыбарлыки Барунхемческого, Пажналаки, Тевехая Хайракани, Хорумдаги, Шеми Дзунхемческого, Чазылары, Адыркежики и Тоджинского, Бюренбайхаки, Кахемского районов, а также строительство врачебных амбулаторий в Эргебарлыке Барунхемческого и Торгалаги Лухемского районов. Кроме того, в следующем году начнется капитальный ремонт 7 объектов здравоохранения. Также для медицинских организаций будет закуплено 178 единиц оборудования и 46 единиц автотранспорта. Кроме того, 2 мобильных комплекса – это маммограф и флюорограф для улучшения работы по обследованию жителей сел и малых городов. В перспективный план до 2030 года, по словам Анатолия Югая, также включены ранее опубликованные объекты, такие как ФАПы в селах Шикпер Барунхемческого, Усть-Хаден и Козларык Тандынского, Эрхавак Байтагинского, Ильинка, Усть-Ужеп и Субажи Кахемского районов, а также врачебные амбулатории в Черби Козылского, Нарыне и Качуке Эрзинского районов и участковая больница в Козылхая Мангунтайгинского района. Это была вся информация к данному часу. Я с вами прощаюсь. До скорых встреч.